Двухуровневая квартира, это второй уровень. Это санузел, камин, двухспальная кровать, шкаф, диван. Так это выглядит. Кондиционер. Это такой небольшой кабинет. Здесь вторая часть, вторая спальня. Вторая спальня, тоже окошко, тоже так с чердаком и санузел. Так, санузел. Так. Сейчас идем на нижний этаж, на нижний уровень. Так. Окно. Так, это нижний уровень. Гостиная с санузлом. Так. Здесь балкон. Так. Вот балкон, который выходит на Тверскую площадь. Вот памятник Юрию Долгорукому, основателю Москвы. Вот красное здание, это мэрия Москвы. Вот эта конструкция уберется, это на рождественские праздники. Это улица Тверская. Парад будет идти, техника отсюда в сторону Кремля, туда. До Кремля отсюда около 300 метров. Вторая квартира, которая одноуровневая, которую мы смотрели, находится вот в этом здании. Там тоже 4 окна выходят на Тверскую улицу. Из одной спальни очень удобно смотреть, там узкий подоконник, а из второй спальни, где 3 окна, ну там широкие подоконники, ну тоже Тверскую видно. Как-то так.